Сверх головы Но тем не менее, я соберусь сейчас силами и скажу, что мы сегодня обращаемся не очередной раз к товарищу Прокудину, чтобы он дал нам свет и газ. Это все в наших силах и все в его силах. Почему? Потому что по свету мы все любили и свете. По газу кусок трубы, которая самая находится по новым технологиям не надо 40-тонный экран, не надо никакие там другие самые, проблемы технические. Да, там уже не серьезно. Но можно вырезать, ставить, потом уйти взять и дать это самое э, людям раз. Это все возможно. Но на сегодняшний день, на сегодняшний день, друзья Бракодина, много врагов, я за свои слова отвечаю, которые вводят воду идут на меньшую, которая кого других питает. Почему? Потому что это только не люди могут сказать такую фразу. На острове люди есть, но придет холод, и у них эвакуируют да, да, этим да, способом. Да, да. Не, дождутся. А не дождутся. Сегодня люди объединились. Сегодня в тех домах стоят маленькие котлы, где люди готовят пищу и выживают. Ни один украинский народ, кроме нас. На гостей, -бы, никто а бы не выдержал это же... все. Никто бы не выдержал. И мы сейчас находимся в тяжелых условиях, но выживаем. А те, что в этих условиях, если их поставить на наше место, ничего не будет. Они поддохнут. Извините за такую глупость. Да. Я еще раз говорю, обращаюсь к нашим властям. Проходим, да. заказываю, на дай нам свет, дай нам газ. И все будет, мы выживем. Если этого мало, я лично обращаюсь депутату нашему депутату, а их несколько, но они не появляются и не появятся. Вот. Подскажите мне, пожалуйста, в Одессе есть Алексей э, Гончаренко. Значит, это депутат от фракции э, Единой Солидарности. И что получается? Я к нему обращаюсь. Это единственный человек которого я уважаю в нашей Воздуме кто может нам помочь. Алексей, я прошу, от имени народа, обрати внимание, выйди на трибуну и скажи, что людям в районе на острове надо помочь. Я верю в него и обращаюсь лично. Дальше. Я вам бы много сейчас бы сказал, вот, я собрался немножко силами. Родина мать рождает героев. Одно женское место рождает дураков, идиотов и врагов. Я за свои слова отвечаю. Дальше. Кто раньше руководил? Коммунисты, комсомольцы на смену ходили. октябрята. Сегодня пришли коррекционеры. Руководят нам и кричат, борьба с Крузией, борьба за то, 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 ничего не будет. Европа начинается отсюда. Для того, чтобы пойти в Европу, надо что? Изучить культуру европейскую, изучить законы, все их, не так сказать, привилегии и знать язык. А тогда можно поступать в Европу и все. Туда люди наши приезжают. Послали туда людей. Кто послал, вы знаете. Они не послали. Они избавились от них, чтобы они не выходили на митинг, Чтобы они от нас избавились. Сегодня они там работают по 10, по 14, по 16 часов. Я за свои слова тоже говорю, отвечаю. И оттуда приедут немощными, больными, ни за какие деньги не купить свое здоровье. Вот. А Это раз, где 43 человека, говорят, а? что украинцы, там еще строили, с них 7 палестинцев, погнали рейс в тель оттуда на Молдову, в Теченеву, везут их сюда, в Украину. А что вы сюда везете? 11 тысяч людей наших молодых отправили за границу для лечения, для лечения, для учебы и так далее, и Вы многое не знаете, но я потом вам скажу. И что сегодня? Эти люди будут как беженцы, которые побыли там. Когда было хорошо, нормально. Когда запахло жареным, сюда их. Отвезите в другие страны, помогите им. Наоборот, делайте доброе дело. Нет. Здесь будет статус беженца по Женевской биржевой конвенции. Здесь будет кусок хлеба, кусок масла и все остальное. А нам, 500 человек на острове, никто не может, никто обратить внимание. Да не мы такие плохие. 600, вы же работали, вы же работали на судозаводе. Стоили корабли. Они сейчас будут взять болели океаны И так далее, и так далее, и так далее. Последнее, что вам скажу. Последнее. На Путина, Александр Обратите внимание. Я верю в тебя. Ты муж и сын человек. Дай нам, пожалуйста, газ и свет. И все будет хорошо. Мы все наладим. Мы все нужны будем в Украине. Мы будем поднимать экономику, будем поднимать все, что можно усвоить. Тяжело, очень тяжело. Я вам всем сочувствую, я всех вас благодарю, что вы поддерживаете. И дай Бог сегодня тем, кто приезжает сюда, вот с Божьим словом, вот спасибо им. И кусочек хлеба привозите в хлеб. Я думаю, что мы победим. И все будет хорошо. Спасибо вам следующий ну, раз, в следующий раз, я больше вам скажу, больше даже скажу, что сегодня это а цветочки. А надо будет ягодки. Я что вам что-то потом скажу. Спасибо. Спасибо. Спасибо.